Ты показала, что любовь — это не страдание. И прежде всего это тепло. Я клянусь быть тебе во всем опорой, нежно любить тебя, терпеливо оберегать нашу любовь, говорить, когда нужны слова, и молчать, когда слова не нужны, что для меня намного сложнее. Я даже согласен попробовать на температуру молочные продукты, перед тем, как давать их нашим детям. Жить там, где хорошо будет твоему сердцу, и считать это своим домом. Клянусь страстно любить тебя теперь и навсегда. Я обещаю сохранить это чувство и знаю, это любовь одна и на всю жизнь. Во-первых, мне с тобой очень повезло. Нам повезло еще, что мы встретились вовремя, а не когда у тебя волосы были длиннее и шикарнее, чем мои. Я горжусь тем, как мы изменились за почти 3 года вместе, как мы выросли, повзрослели. Мне очень ценно, что мы умеем с тобой разговаривать, мы умеем слушать и слышать друг друга. Для меня очень ценен тот трепет, с которым мы относимся друг к другу, и я надеюсь, что мы сможем пронести его через все совместные годы жизни. Мне кажется, сегодня важно сказать, что я тебя очень сильно люблю, и я буду стараться каждый день быть для тебя самой лучшей, развиваться и любить тебя каждый день чуть-чуть сильнее. Start writing our own history. Let's take this road, oh, this winding, winding road. Let's just take the long way home. You've got me running in circles, I don't ever want to slow down. Let's just keep spinning, spinning, spinning. Just keep going round, going round. You've got me running in circles, I can't keep both feet on the ground. Let's just keep spinning, spinning, spinning. Just keep going round, going round. Nothing but sunshine, sunshine and happiness are all that's around us now. And I haven't felt, oh, I haven't felt, haven't felt like this for a long, long time. You've got me running in circles, I don't ever want to slow down. Let's just keep spinning, spinning, spinning. Just keep going round, going round. You've got me running in circles, I can't keep both feet on the ground. Let's just keep spinning, spinning, spinning. Just keep going round, going round. Друзья, давайте поприветствуем Валерию с папой. Посмотрите, как она прекрасна. На пути к самому счастливому и самому любимому человеку. Потому что им просто очень хорошо вместе. You've got me spinning in circles. С этого дня вы пойдете по жизни рука об руку, вместе переживая и радость счастливых дней, и иногда огорчения, как муж и жена. Михаил, готовы ли вы разделить
это счастье и эту ответственность. Поддерживать и любить друг друга и в горе, и в радости. Готовы? Да. Валерия, является ли ваше желание стать супругами свободным, взаимным и искренним? Готовы ли вы разделить это счастье и эту ответственность, поддерживать и любить друг друга и в горе, и в радости? Готовы? Да. Посмотрите глубину взгляда, чувства, которые вас объединяют, и наденьте курс. Михаил и Валерия, с вашего взаимного согласия и доброй воли объявляю вас мужем и женой. Ура! Давайте поздравим этих чудесных, красивых молодых. И пусть все невзгоды в вашей жизни уходят так же, как и осколки этого.